Эй, кошки, а что вам надо? А я варю рыбу. А вы поэтому сюда пришли, да? Да. Дайте нам рыбы много. Мы хотим много вкусной рыбы. Мы уже чувствуем запах, но ничего понять пока не можем. В наши жирные морды надо рыбу дать. Вот, вот тебе надо, и вот тебе надо, да? Всем надо. Дайте скорее, скорее. Ну не дерись, не дерись. И вот это самая жирная морда. Самую рыбу любит он больше всех. Вот это вот.